Правда? Вот до того, что... Складывается впечатление, что попытка столкнуть лба, лбами, отвлечь общественный интерес, поэтому хочется остановить на главных приоритетах судебной реформы, которые являются более актуальными. А это первый. Это построение независимой ветви судебной власти. Второе. Кадровое очищение. Первый вопрос. Может снять актуальность так называемого административного ресурса, который является основным недостатком судебной системы, второй, э, снять коррупционную напряженность. И э, третий, я всегда об этом говорю, после очищения судебной власти необходимо, чтобы судьи получали э, заработную плату, которая должна являться единственным источником дохода для судей. Это должно стать правилом. Только в таком случае мы достигнем социально значимого эффекта, мы получим, собственно говоря, тот суд, который должен быть в э, государстве, которое имеет право носить на название государства. Поэтому э, хочу, во-первых, призвать к тому, чтобы не отвлекаться на эти распри. Я специально не хочу комментировать, выражать позицию ту или иную в отношении э, сохранения либо изменения структуры судов, которые рассматривают хозяйственные споры. По-моему, если вопрос дискуссионный, то в условиях этих общественных приоритетов его нужно отодвигать на второй план. Потому что за те дни, которые остались, мы никогда не придем к какому-то внутреннему компромиссу. Он может лежать в плоскости теории, изысканий, дебатов и прочего, для чего у нас банально нет времени. Это мнение мое. Я не знаю, каким путем пойдет законодатель, как служится работа в комитете. Что касается хозяйственных судов в более приложенном аспекте, ну, всем понятно, чем они не удовлетворяют. Это то, что в данном случае это инструмент, который должен способствовать развитию бизнеса, а в Украине в значительной мере они являются стопором развития бизнеса, так как Украина считается неблагоприятной юрисдикцией для инвестиций. Именно благодаря работе в плохой работе судебной системы. Не буду говорить, что это исключительно хозяйственные суды, это и общие суды э, в том числе. Что касается э, хозяйственных судов, то э, следует обратить на те моменты, которые можно усовершенствовать, которым не соответствует эта система, э, кроме структурных э, изменений. Дело в том, что в Украине состав хозяйственного суда совершенно строится на других принципах. У нас хозяйственный судья э, отбирается и назначается абсолютно в том же порядке, в котором Судья любого военного суда, разницы никакой нет. То есть это стопроцентная монополия государства. Если мы посмотрим, как решаются споры, остановлюсь, не в арбитражах, а в государственных судах, которые рассматривают коммерческие споры, например, в Европе, то мы увидим, что нигде состав суда не представлен единоличными государственными судьями, профессиональными судьями. Везде в состав суда он либо полностью как Франции, либо э, в значительной части как Германия, состоит из э, коммерческих торговых судей, они называются по-разному. Э, поэтому э, такая система, но ну, если даже в Европе не доверяют профессиональному государственному суду рассматривать значительный экономический спор, и бизнес имеет влияние на, фер... на формирование этого суда, а коммерческие судьи э, в Европе в государственных судах формируются представителями торговых палат и бизнес-организаций, то следует сместить угол внимания именно в эту сторону. Может, в этой части нам следует усовершенствовать законодательство, обеспечить юрисдикционный механизм государственного суда таким образом, чтобы он, к нему было доверие сторон, чтобы была возможность сторон влиять на качество этого, этого суда. Поэтому я, например, на данный момент занимаюсь разработками этого всего, как только у меня созреют конкретное предложение, я их с удовольствием изложу, учитывая, что сроки очень маленькие, что есть возможность первые изменения уже внести в судоустройство, а платформой этого по украинской конституции мы видим может быть института только два, это народные заседатели и присяжные, то следует, наверное, рассмотреть возможность введения отдельной категории присяжных, поскольку присяжные для судов общей юрисдикции в данном случае не годятся. В данном случае присяжные должны формироваться бизнес-средой. Это и торговые палаты, и органы адвокатуры, советы адвокатов, например, и крупные бизнес-ассоциации, либо объединения предприятий. Поэтому Опять же, было очень интересно сегодня послушать эту дискуссию, очень, э, очень хорошо и позитивное влияние, потому что то, что мы настолько серьезно настроены сохранить все-таки специализации судов в коммерческой, как в Украине называется, в хозяйственной сфере, это безусловно нужно. Ну, давайте не отвлекаться от фокусов судебной реформы, делать все своевременно и э, консолидированно. Есть те вопросы, о которых я сказал, это построение независимой ветви судебной власти и э, очищение судебной власти, я думаю, по поводу которых у нас дискуссий не будет, соответственно, компромиссу приходить не, не придется. Спасибо за внимание.